воскресенье в Самарской области пасмурно и дождь, плюс 11, плюс 13 днем, ночью 7-9, выше 0, ветер юго-западный 5-7, порывы до 15 метров в секунду. В Сызрани тучи, осадки в виде дождя. В дневное время 12 с плюсом, ночью 9, выше 0, ветер юго-западный 6 метров в секунду. В Тольятти пасмурно и дождь, днем плюс 12, ночью плюс 8, юго-западный 7 метров в секунду. В Самаре пасмурное небо, дождь, днем плюс 11, ночью плюс 9, юго-западный ветер 7 метров в секунду, атмосферное давление 745 миллиметров ртутного столба, влажность воздуха 78%, геомагнитное поле слабо возмущенное. Прогноз погоды предоставлен погодным порталом gismeteo.ru.